Вітаємо, шановні слухачі каналу, глядачі каналу Кіровоград і слухачі обласного радіо Скіфія Центр. Ми в прямому ефірі. Це Радіо Майдан, і ми продовжуємо знайомити вас із кандидатами у народні депутати сьогодні. У нашій студії гість кандидат у народні депутати по 99-му виборчому округу Березкін Максим Станіславович. Добрий вечір. Добрий вечір. Я думаю, що особливо вас представляти не треба. Прізвище знайоме, вашого батька та й вас дуже добре знають, тому що ви, ну скажімо так, заснували власну. Це ж корпорація, так? У вас називається? Ну, можна, можна можна сказати, сказати, Кілька підприємств, на яких да, ви да. переробляєте сільськогосподарську Ну, продукцію. продукцію. Да. Так. Але ми сьогодні будемо говорити не тільки про це, ми, звичайно, будемо говорити з вами, як з кандидатом на народні депутати, тому торкнемося і вашої програми, і вашої роботи, і те, як ви Конечно. бачите свою роботу. Конечно. Так, да? Ну, Давайте почнемо з того. що… Багато хто досі вважає, що Кіровоградщина – це депресивний регіон, аграрний регіон. От ви працюючи у промисловості, в агропромисловому комплексі. Як ви зараз вважаєте? Це справедливе таке визначення? Ну а... вы знаете, будучи за границей, вот в аграрных странах, например, возьмем такую страну, как Германия, возьмем такую страну, как Голландия. Германия, безусловно, она, она не в первую очередь аграрная, сельскохозяйственная, но тем не менее, это очень тоже там развито. И никогда аграрные регионы в Европе или в Соединенных Штатах, никогда они не ассоциировались с депрессивными регионами. Я думаю, что здесь не надо эти два понятия связывать воедино. Депрессивный регион. За нами закрепилось такое понятие, потому что мы для Украины на сегодняшний момент регион дотационный. То есть мы рассчитываем наш местный бюджет и областной бюджет рассчитывает на дотации из центра. Но если говорить о аграрном регионе Кировоградщине, то мы имеем на самом деле огромный потенциал. И тут, если этот потенциал использовать правильным образом, то тут ни о, каком, ни о какой депрессивности даже и речи идти не может. Но, может, это мы так и называли, что уважают, что технологии, если их сравнивать с европейскими, все-таки отстали. Вот ваше вражение. Вы были в Европе, вы знаете, как ситуация тут. Вот вы, вы, вы принесли новые технологии в наш регион. Как, можете сказать, справились у нас стали технологии у У нас э, ну, есть разные, конечно, есть разные фермерские хозяйства, есть, которые э, работают еще по принципам, которые разрабатывались в 60-е, в 70-е годы. Их, конечно, становится все меньше. Но техника сучасна, так? Э, техники становятся современной больше, и поэтому культура выращивания, я должен сказать, что в Украине культура выращивания сельхозкультур на самом деле она ну, на неплохом уровне уже. Мы, наверное, можем говорить о том, что где-то вот если, например, о подсолнечнике говорить, то мы на уровне тех объемов урожайности, как, например, в Аргентине. Это тоже один из лидеров мировой промышленности по производству семян подсолнечника. Но если говорить опять-таки вот вернуться к вопросу депрессивного региона и развития региона за счет аграрного сектора, то я должен сказать, что недостаточно просто наладить выращивание здесь. Почему? Потому что это ну, мы становимся сырьевым придатком, кого бы кого бы то ни было. Раньше в в Советском Союзе мы поставляли продукцию во все пищевую продукцию поставляли во все республики бывшего Совета. Союза. При СНГ нас тоже использовали в основном как сырьевой придаток России. И за что на самом деле, наверное, сейчас все-таки идет вот такая борьба. Не хотелось бы стать сырьевым придатком Европы. Ну, и... Я перепрошу, да. Максим Станиславович, кажут, мы же работаем в прямом эфире, кажется, уже есть первый телефонный звоночек. Я нагадаю нашим глядачам и слухачам, что телефоновать нам треба за номером 32 29 78. А зараз мы вас слушаем. Говорите, пожалуйста. Добрий вечір. Добри вечора. пана Максима. Таке запитання до вас. Скажіть, будь ласка, у вас на білбордах є така інформація, ви подаєте, що ви от сплатили стільки-то податків там да, у бюджет країни? Скажіть, а хіба можна не сплачувати податки? Якщо ви законно слухняний громадянин, то ви просто зобов'язані це робити? Чому ви подаєте це як досягнення? Це перше запитання. І наступне запитання: чому ви, якщо ви громадянин України, чому ви говорите російською мовою зараз? А ви звертаєтесь до мешканців України, і ми всі, і ви, я сподіваюся, розумієте українську мову? Дякую. Дякую. Спасибо большое за питання. Перші по податках ну давайте я отвечу зразу по поводу російської мови. Так. Да? я можу дійсно, я можу вільно спілкуватися мовою українською, і для мене нема е, ніяких труднощів спілкуватися рідною мовою, але я не бачу перешкод е, для того, щоб спілкуватися і російською мовою, тому що ми всі кажемо, що е, мова російська для нас є теж близькою, і тому я не бачу жодної проблеми в тому, що я спілкуюся. Е, российскую российскую мову вот поэтому переходя к ответу на второй вопрос по поводу того, что на билбордах э, написаны э, объемы э, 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 упла уплач уплаченных налогов. Безусловно, вы абсолютно, вы абсолютно правы, э, что если компания, назовем это так, законопослушная, она, безусловно, должна платить налоги. Э, а данный билборд, он всего-навсего говорит о том, что э, об объеме уплаченных... Э, налогов. Не более того, это показывает о том, что предприятие, креатив, главой наблюдательного совета, которое я являюсь, что насколько мощное предприятие, вот и все, не более того, ни в коем случае не хвастовство, что вот мы, мы могли бы не платить податки. Безусловно, компания «Креатив» налоги платит, и это было бы странно, если бы она не платила. Но я хотел бы сразу с таким тоже риторическим вопросом. А вы уверены, что в Кировограде и в Кировоградской области все поступают так, как компания «Креатив» и действительно оплачивают те налоги, которые они должны платить? Я в этом, к сожалению, уверенности стопроцентно не имею. Ну, серед тих невеликих підприємств, небагатьох підприємств, які в нас у нашому регіоні, на жаль, хотілося б, щоб було більше, бо це б робочі місця були. Все-таки чомусь вони створені за рахунок місцевих інвесторів, правда? Так, таких, як ви, наприклад, хай вони будуть більші, менші. Чому не йдуть інвестори до Кіровогращини? Хоча про це дуже багато говорили. Кажуть, що з-кордону за кордону мали прийти, і китайські, і всі інші. І не йдуть. Як ви думаєте, чому не йдуть інвестиції? І чи підуть вони? І що ви могли б зробити, щоб вони сюди пішли? Я. одним из главных вопросов своей вот, агитационной программы и программы депутата Верховной Рады, я говорю о том, что я хочу лоббировать интересы Кировоградщины. Что подразумевается под, этим, под этими словами? Как раз в них кроется ответ на ваш вопрос. Почему мимо нас проходят вот эти инвестиции? Будучи там в Киеве, ты имеешь возможность к намного большему объему информации доступ к объему информации, нежели здесь в Кировограде идет идет масса обращений, что давайте сделаем такое предприятие или вот такое предприятие. Я вам для примера хочу сказать, что, например, где-то два или три года назад к нам уже непосредственно на Кировоградщину обратилась немецкая компания с просьбой построить на завадовке завод по переработке мусора хотели да? только запитать. Да. Это вот. очень важная тема, и почему-то ну, она не решается. Она не я вам должен сказать, к сожалению, потому что коррупция она процветает и в регионе тоже. Потом Поэтому, я, я, вы знаете, я свечку не держал при этих переговорах, как говорится, в простонародье, но я себе думаю таким образом, что была энным чиновником, нарисована на, на, на листочке цифра на, э, за то, откат чтобы... вы маете на вазе, так да, я называю. Ну, будем говорить. Да, Будемо говорити прямо, которую просто люди взяли за голову і сказали, да, ну, развернулись і ушли. І построили этот завод. Этот проект реализован в Одесі На сегодняшний момент. Шкода, ми працюємо у прямому ефірі. Кажуть, є ще один телефонний дзвіночок. Говорить, будь ласка. Алло, добрий вечір. Добрий вечір. вечір. Житель міста Кіровограда Терєв Валентин Васильович. У мене до Максима Березкіна кандидата у народні депутати, аграрника. Така пропозиція. Я 30 років піднімаю питання про те, щоб міста і взагалі Україна не була депресивною, а була розвинутою державною, створювати в промислових містах центри технічної творчості для дорослих людей. І в тому числі в місті Кировограді. Як ви дивитесь на те, щоб аграрники, промисловці, там гідросила, червона зірка і інші об'єднали свої зусилля для того, щоб у місті Кировограді створити центр технічної творчості для дорослих, щоб ці люди, які мають хист до технічної творчості, своїми технічними видумками створювали. Нові робочі місця і сприяли розвитку і міста, і області, і всієї України. 30 років моїх звернень поки що не дають результатів. Як ви ставитесь до такої пропозиції? Дякую. Дякую. Да. Спасибо большое за вопрос. Я человек вот сам по себе, по внутри, по характеру, человек очень деятельный и подхватывающий любые инициативы, ну, можно сказать, на лету. Поэтому, если мы встретимся, и независимо от того, пройду я Верховную Раду, не пройду я Верховную Раду, пожалуйста, я готов встретиться, вы изложите мне более детально суть вопроса. И если действительно это вопрос стоящий, но почему, собственно говоря, нет? Я так понимаю, что в данном случае речь идет о своего рода, ну назовем так, конструкторском бюро, которое будет само заниматься, является, да, да, само-самодеятельным конструкторском бюро, которое будет заниматься всевозможными улучшениями э, в разных отраслях нашей жизни. Ну почему бы почему бы нет? Звучит звучит очень интересно. Я готов встречаться и обсуждать эту тему более детально. Ще є одне питання, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, пане Береск. Добрий вечір. Ви розумієте що? Ви в свій час поступ... ну, балотувалися до Верховної Ради за батьківщиною. Коли ви тільки стали депутатом, зразу перебігли до регіоналів. Як це пояснити, як ви це розцінюєте морально? Дякую, трошки да. помилилися. Да, да дя, дякую, дякую, в, в будь-якому. Спасибо за вопрос. Ну, ви ошиблись. Э, это вопрос не ко мне. Я я балтируюсь в Верховну Раду перший раз. Я безпартійний на сьогоднішній момент. И э, иду э, самовысуванцем. А не собираетесь ни до какой фракции? Не, не собираюсь, не собираюсь. И вот именно почему не собираюсь, потому что я как мажоритарщик, мажоритарщик самовысуванность, я хочу иметь возможность высказать свою, свою мысль. Потому что если ты находишься внутри какой-то определенной партии, конечно, там, в, в кулуарах самой партии ты имеешь возможность высказаться, безусловно, у нас все-таки демократия, эм, но если уже решение партийное, какое-то принято, то будь любезен, его исполняй. Ну, или, по крайней мере, я так себе представляю, что должна быть в партии, должна быть дисциплина однозначно. Уже если ты принял правила игры, то действуй по этим правилам. И вот поэтому я иду самовыдвиженцем, и э, для того, чтобы иметь возможность э, иметь свою собственную мысль на тот или иной вопрос, и иметь возможность ее высказать. Но я хочу добавить, что если э, для... Вы знаете, что что в парламенте должна быть сформировано э, большинство для того, чтобы можно было принимать законы и законотворчество нормальным образом работало. Если для этого э, придется мне вступить в коалицию большинства, э, назовем это так, то я готов это сделать для того, чтобы эффективно работала Верховная Рада. Но опять-таки я веду речь исключительно о коалиции, а не о партийности. Дякую, еще одно запитання, будь ласка, говорить. Добрый вечер, Добрый вечер. И Максим Сергеевич. У меня вот такой вопрос. Вот многие ну, баллотируются депутаты, а как можно сделать это, конечно, у ваших интересах и возможностях, объединиться вот эти депутаты с Кировограчами и делать все во имя города, во имя народа, во имя этих простых людей что мы так называем паристичные громадянины, ну, чтобы сделать города цвет. Я знаю, что батько ваш дуже по помощи такая, и вас чую, вот это самое. Но вот, можно ли это сделать, чтобы повысить медицину, обслугу, даже если, можно, если в Конституции записано бесплатно, чтобы ее сделать, учебу чтобы бесплатно. Вот эти коммуналки снизить, эти самые, кто-то накрал, а на нас людей повисли. Вот эти, как можно на 1200 гривен оплатить коммунальные услуги и и, и еду, вот это. все, разумели. Дякуем дуже. Да, спасибо большое за вопрос. вопрос? чтобы объединять депутатов от Кировоградщины, я так зрозуміла, в запитании для того, чтобы... Вы знаете, я, действуют? я могу сказать в данном случае исключительно за себя. Я иду в Верховную Раду только лишь для того, чтобы отстаивать интересы кировоградцев. Хотите верьте, хотите нет. Вот в такое громкое заявление. Мне не нужна зарплата депутата и льготы депутата Верховной Рады. Я уже на всех своих встречах озвучивал, что я сделаю специальный фонд, Фонд, в который каждый месяц вот эта зарплата и льготы какие-то денежные я не знаю какие-то ну, суммы например на вид почином да, на, на да, да, да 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 но в первую очередь заработная плата будет поступать в этот фонд и уже здесь на месте мы будем решать куда эти деньги собранные за счет моей депутатской заработной платы и этих льготных выплат куда на какие нужды для Кировограда, мы будем их направлять я понимаю что это в рамках бюджета года города, и тем более области, это будут копейки. Но вы знаете, вот глядишь так, за годик где-то положим асфальт на какой-то улице, и за другой годик сделаем освещение на десятки улиц и так далее и тому подобное. Вот. Я говорю о том, что мне не нужна депутатская неприкосновенность. Зачем, наверное, многие даже здесь, в 99-м округе, рвутся за депутатской неприкосновенностью. Я готов отказаться от этого мандата. Я на самом деле готов к диалогу со всеми другими депутатами по Кировоградской области, по другим округам. Тут вопрос в другом, готовы ли они на таких же условиях, которые предлагаю я, готовы, готовы ли они сотрудничать. на таких же умовах. Вот это вот этот вопрос будем задавать. Мы прочитуємо прямо в ефірі. Дякуємо за вашу активність. І ще одне питання хотіла б все-таки запитати вас. Скажіть мені, будь ласка, у вас є освітній експеримент. Що це таке? Може, наші глядачі слухачі навіть не знають, що таке освітній експеримент. Освітній експеримент. Е-е, освітній експеримент, ну, зараз В чому його, ну, суть? Ну, смотрите, это я бы не назвал это образовательным экспериментом, я бы скорее сказал, что это некое проявление патриотизма, которое должно быть сегодня развиваться активно. Вы на молодежь ориентуете? Безусловно, на, на молодежь, на студентов и на детей, учащих, учащихся в средних школах, в старших классах. То есть что было организовано? Так называемое в тот период времени, когда я учился в школе, были уроки ДПЮ, допризывная подготовка юношей. Угу. И вот э, в сегодняшней ситуации тяжелейшей, тяжелей. Вот э, появилась идея возобновить нечто похожее на уроки ДПЮ. И э, я обратился за помощью к военным, которые участвовали в зоне АТО. И э, вот мы делаем такие выезды, мы сделали уже, наверное, по всем школам, но если не по всем, то по 30, наверное, школам точно, по нескольким высшим учебным заведениям. Когда э, выступают воины из зоны АТО, выступают перед студентами, перед школьниками, выступают и рассказывают вот о своем опыте. Я, я перепрошу, У нас да. телефонный звоночек мне, что чекай, будь ласка, говорить. Добрый вечер. Добрый. добрый. Вечер. У меня такой вопрос как президенту футбольного клуба. Да. Вопросов еще не было по футболу. У меня такой вопрос. Да. Ваши отношения по поводу результатов и как возможно, будущее тренера главного тренера команды. Спасибо за ответ. Спасибо да. за вопрос. Ми, международный, я между женщинами собиралась его задать, но бачите. Видите... Да. Ну, у, меня, у меня будет лично к вам, задававшему вопрос, э, просьба зайдите, пожалуйста, на сайт футбольного клуба Зирка. Там со вчерашнего дня уже э, озвучен пресс-релиз после моей пресс-конференции, которую я давал по э, поводу главного тренера. Который закончил свою работу в Зирке И по поводу пяти футболистов Которые точно так же закончили С сегодняшнего дня работу в Зирке Вот все, всех текают Такие новые тренеры, или нет? Но, Ну, новый, старый, назовем его так Это Самир Назимович Гасанов Он уже несколько лет является помощником Главного тренера И э, э, теперь новым помощником э, Становится Лаврененко Сергей все прекрасно знают и ту фамилию, и ту. И, То и, есть... я перепрошу еще, потому что просто сейчас завершусь, хочу встигнуть. И говорят, что вы теперь будете ставить ставку, кажуть на местных, на кировоградцев, а не на заезжих. Это правда? абсолютно правда. Именно для этого создавалась еще три года назад футбольная академия. Сейчас в футбольной академии абсолютно бесплатно занимаются 250 детей разных, разных, возрастов. У нас есть на сегодняшний момент Зирка-3. Это та команда, которая выступает на город, и которая э, служит таким трамплином для тех детей, которые из Академии выпускаются. После зирки 3 самых лучших ребят мы отбираем в зирку 2. Это еще какая-то... Одну... А, а есть а... такие талантливые зирочки? Конечно, конечно, и, конечно. И вы все очень скоро в этом убедитесь. У нас э, достаточно кировоградских футболистов, молодых футболистов, безусловно, которым нужно набираться еще опыта. Но опыта они наберутся. И я думаю, что э, эти молодые футболисты смогут работать намного более эффективно, нежели вот предыдущий состав, с которым, ну, с большей частью которого я распрощался вчера. Еще одно запитание, будь ласка, говорить. Алло. Слуха. Добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, а вы можете в вашей школе юных, юных футболистов принимать э, мальчиков в 11 лет желание есть очень научиться в футбол играть и куда можно тогда обратиться? Скажите, пожалуйста, спасибо. Спасибо большое. У нас э, э, есть... Э... Адміністративна, адміністративне здання, в якому працює постійно дирекція і футбольного клуба і академії. Тобто це а, на стадіоні на стадіоні. Обращайтесь, пожалуйста, на стадіон там видадуть всі необхідні консультації, і насправді це все очень просто. Ще одне маленьке запитання, дуже да. коротка відповідь, поки немає запитати. Скажіть, будь ласка, Україна готується до асоціації. Ви да. ви можете порівняти, як працюють в Європі і у нас. Як швидко ми зможемо адаптуватися для того, щоб відчувати себе там не? Иротами, а такими равноправными партнерами на европейском рынке. Ну, я думаю, что если мы хотим чтобы наши предприятия выжили и э, смогли работать в рамках вот, европейских стандартов качества. В первую очередь говорю о них, потому что там они на самом деле жесточайшие. Э -э, компания «Креатив» уже отсертифицировала свою продукцию согласно европейских норм, mm. идут уже первые поставки э -э, в Грецию, в Польшу, в Чехословакию. Ну, вот компания ваша, а инши, ну, еще одно запитание. Давайте відповімо на. Давайте, так. давайте, Будь ласка, конечно. говоріть. Алло. Слухаємо вас. Да, добрий, вечір. добрий день. Дякую, Максим Станіславович. Мене звати Максим Васютинський. Мій тато теж у вас працює. Дякую велике вам. Я бажаю вам перемоги. Спасибо большое. Дякую, Спасибо. Дякую. Дякую вам. і все таки повертаючись до цього запитання про ЄС. Скільки треба часу в Україні Кіровоградщині, Наприклад, да, да говорим про наш регіон, щоб адаптуватися до їхніх вимог. жестких, как вы кажете. Я не могу говорить о других предприятиях. Я могу говорить о компании Креатив, которую я знаю досконально. И я вам уже ответил, что уже пошли поставки согласно европейских норм. Я думаю, что если постараться, то большинство компаний производственных здесь на Кировоградчине они справятся с этими стандартами и смогут достойно представлять Кировоградчину на европейском рынке. Еще один запитание, дуже коротко, коротко. Пожалуйста, мы завершим. Добрый вечер. Добрый. Добрый. Полтавская 81. Я вам задавал вопрос по поводу устройства нашего дома. Да. Благодарю вас за то, что вы помогли нам по заасфальтировать двор. Ну, правда, там не окончен, і, мабуть, завтра це все кончить. Вам большое спасибо. Все, дякую. Ну, це, в принципі, ми можемо тільки на цьому. Ще одне коротесеньке да. запитання. Скажіть, будь ласка, чи дуже всі бояться, що ви як промисловець будете сприйматися тільки проблемами бізнесу, в тому числі аграрного. Да. Там є ще питання соціальні, питання культури, питання, наприклад, охорони здоров'я, освіти і так далі. Чи не це з вашого поля зору як уже народного депутата? Ні в коєму випадку. ни в коем случае попрошу вот такой вот короткий ответ на на этот вопрос что ни в коем случае это не выпадет потому что я изначально вам сказал что я хочу заниматься городом Кировоградом я хочу чтобы он был цветущий чтобы он перестал иметь вот прозвище депрессивного региона и поэтому безусловно это в себя включает все сферы и культуру и образование и медицину и ЖКХ А, і і і пенсіпенсіонну реформу все все это обязательно буде ну моєю прямою об'язаності дякую вам так. да дякую вам нагадаю це був радіо майдан гостем нашої студії був сьогодні кандидат у народні депутати по 99-му виборчому округу максим станіславович березкін дякую за активність всього доброго